вы что сделали? Вы что на меня сейтер с оленями одели? Всем привет, это канал Loud Sound, и у нас сегодня долгожданная сборка аудиосистемы. Сегодняшний бюджет мы выбрали порядка 70 тысяч, но так как эта сборка приурочена к Черной пятнице, бюджет будет гораздо ниже. Черная пятница на сайте loudsound.ru начинается уже сегодня, прямо вот с ночи, не пропустите, и будет длиться все выходные. Аудиосистему мы сегодня собрали громкую, двухполосную, поканальную, на процессорном магнитофоне с хорошим мощным 12-дюймовым сабвуфером, с вариантом для вас. Покажем вариант, если вы не захотите устанавливать кастомную магнитолу, захотите со штатной головы разрулить всю аудиосистему. Такой вариант мы тоже предусмотрели. Стоимость аудиосистемы сегодняшней получилась 65 338 рублей 50 копеек, но так как мы собираем ее в рамках Черной пятницы, скидка будет аж 12 899,50. Таким образом, итоговая сумма получается 52 439 рублей. Скидки не только на этот комплект, его мы собираем скорее для понимания, как собрать аудиосистему, но вы можете менять в ней любые компоненты, можете отдельно покупать компоненты. В рамках Черной пятницы скидки будут просто сумасшедшие, и не бойтесь опоздать. Если вы создадите заказ в пятницу, субботу или воскресенье, у вас будет еще 3 дня на оплату. То есть, если по какой-то причине с нашей стороны произошла задержка, оплата не принята, или у вас вы еще не накопили там полную сумму, смело делайте заказ, оплачивайте позже и приобретете товар в нашем магазине loudsound.ru с нереальными скидками. Магнитолу мы сегодня выбрали наш излюбленный Pioneer S510 который пришел на смену, я бы сказал, легендарному 580-му. 580-й, наверное, зародил вот такую нишу доступных и очень хорошо оснащенных функционально магнитол процессорных, и продолжает эту традицию у нас 510 BT. Здесь произошли некоторые изменения в лучшую сторону, появился некоторый дополнительный функционал, и я надеюсь, мы в скором времени снимем подробный обзор про эту магнитолу. Этот магнитофон обойдется вам в 8270 рублей. Можете посмотреть поближе магнитолу, обратите внимание, она теперь стала коротышом. Наконец, Pioneer перестали обманывать себя. Не нужен длинный корпус вот в этого рода уже магнитолах, то есть она не оснащается CD-приводом. Фронт мы решили собрать двухполосный, и сразу скажу, компоненты, которые мы предлагаем в эту аудиосистему, мы не рекомендуем настраивать на их полную громкость. Почему? Потому что мы выбрали средний частотник эстрадный и твиттер эстрадный. Если эти компоненты распустить снизу, то есть дать им больше частот, попросить среднечастотник играть низкие частоты, он будет с этим отлично справляться. Но при условии, что вы не будете выводить его на максимальную громкость. Конечно, при максимальной громкости вам нужно будет срезать с него басы, так скажем, да, вот этот HPF-фильтр для многих непонятный, который 80, 100, 125, 160 Гц. Этот показатель нам говорит о том, ниже какой частоты у нас не играет динамик. То есть в этой аудиосистеме я рекомендую ставить этот фильтр на 80-100 Гц, чтобы динамик панчил, то есть на слух, но при этом вы не сможете вывести его на максимальную громкость. Захотите прям супер громко, ставьте 200 и смело вливайте в него весь усилитель. Среднечастотник мы выбрали LS65, и многие сейчас напишут, это же средний частотник. Только что объяснил, как использовать средний частотник в двухполосной аудиосистеме. Не жадничайте, не выводите на максимальную громкость, срежьте лучше пониже, у вас будет отличное качество звучания, отличный панч. Эти динамики играют очень широко, также имеют просто нереальный запас по громкости. Это самые, да, сейчас громкие, по идее, пока не появилось ничего громче. Предполагается установка этих динамиков в этой аудиосистеме через проставочные кольца из фанеры в двери, в штатные места. Если у вас уже есть подиумы, можете поставить туда, но вот в данной аудиосистеме мы предполагаем максимальный штат. Макгрегор рекламировал виски,
Хабибу надо было бы рекламировать вот эту вот фирму FSD. Именно этой компании мы выбрали сегодня твиттеры. Сейчас объясню почему. Находится компания, головной офис компании в Дагестане. Производятся твиттеры в Китае. FSD акустика у нас уже очень хорошо себя зарекомендовала. И эти твиттеры в эту аудиосистему подходят вот почему. Вроде бы полноразмерные рупорные твиттеры, но у нас в комплекте сразу есть вот такие вот чашки, удобные для установки. Их можно вкрутить в передние стойки, можно вкрутить парбриз, если вам не жалко ваш парбриз. На двухсторонний скотч приклеить, можно в уголки зеркал, если позволяет посадочное место. В комплекте у нас идут конденсаторы, это если мы устанавливаем эти твиттеры без процессорной магнитолы в этой аудиосистеме, они нам не понадобятся. И также у нас есть саморезы под шестигранник в комплекте. Это на самом деле очень крутой сервис. Спасибо ребятам из Дагестана. Стоят эти твиттеры порядка 2700 рублей, обычная цена, но в акцию у нас цена 1980. Четырехканальник Machete АБ класса выбрали MA 150.4, чтобы усилить этот твиттер и этот среднечастотник. Опять же повторюсь, этот среднечастотник в этой аудиосистеме мы используем как широкополосный, можно сказать так, мидбас. Он может играть низко, но не выводить его при этом на максимальную мощность. Однако мощности у вас хватит, если, например, хотите послушать какой-нибудь там клуб, где не очень много панча, да, там много средних частот, или афроамериканские какие-то жанры, можете смело подрезать HPF на 160 на 200 Гц и вливать. Вы, я уверен, будете довольны. Обычная цена усилителя 10,5 в акцию он будет продаваться за 8600. Сабвуфер выбрали Machete Super Sport с двойной катушкой 2+2 Ома. В эту аудиосистему он подойдет отлично. Когда один сабвуфер ставите, подбирайте таким образом, чтобы при параллельном подключении катушек у вас получился 1 Ом. Очень мощный, очень тяжелый малыш, который вот одна двенашечка. Такой средний хэтчбэк и даже седан, в принципе, прокачать неплохо. Обычная стоимость его 8500, в акцию он будет продаваться за 6500. Пузо базука у меня уже заебали троллить, что я толстый. Я, вы думаете, что сам не вижу в зеркало, что ли, что я толстый уже стал? Скоро пойду на спорт, никак что-то пока не могу. Да, вот такая вот базука у нас зеленая получилась. Почему зеленая, я не знаю. Мы же не пиарим Альфард. Обычная его цена 4000, в акцию он будет продаваться за 2500. Настройка у короба у этого довольно низкая изначально, но труба длинная, можете ее подрезать. То есть вы сразу сходу получите порядка 33-34 Гц. Если вам по какой-то причине надо будет выше, можете, в принципе, подрезать трубу, экспериментировать. И моноблок, чтобы усилить этого малыша. 1500 Machete моноблок D-класса, который обычно стоит 10500, сейчас за 8400 в акцию он будет продаваться. Проводка и все необходимые аксессуары у нас в комплекте. Цены также снижены. Провод PV3 с сечением 50 квадратов, 10 метров по 5 на плюс и 5 на минус, чтобы довести до багажника, и 3 метра, чтобы расключить усилители в багажнике. Аксессуары, которые необходимы для подключения питания. В первую очередь нам нужно будет 2 наконечника, чтобы плюс и минус зацепить на наш аккумулятор под капотом. Далее нам нужно будет поставить держатель предохранителя и сам предохранитель. Когда вы доведете кабель питания до багажника плюс и минус, вам понадобится 2 дистрибутора. Это обычный разветвитель. Вы подключаете сюда плюс и тянете его до ваших двух усилителей четырехканальника и моноблока. И то же самое делаете с массой. Доп кабели у нас в комплекте также это акустический на миды, акустический на твиттеры по 10 метров, по 5 в каждую дверь. И 6 метров монтажного кабеля, это у нас ремонт. Он служит для того, чтобы усилитель получил сигнал для включения, то есть мы подключаем один конец к синему проводу на магнитоле, и когда магнитола будет включаться, на этом проводе будет появляться 10-12 вольт, в этом случае у нас будут включаться усилители. Чтобы не приматывать провода к динамикам, хотя вы можете их и припаять, мы рекомендуем использовать вот такие клеммы. Здесь они также у нас все в комплекте в этой сборке. Поджимайте также саму клемму, если она у вас на клеммнике немного люфтит, на кочках может спрыгнуть, да и вообще на звук может влиять отрицательно. Вот эти соединения делайте всегда максимально плотными. Также нам понадобится межблочный кабель, тюльпаны их еще любят называть. Мы выбрали от компании Урал уже в который раз добротные межблочники. Они служат для того, чтобы передать сигнал не усиленный на усилитель. Так как магнитола у нас
в сегодняшней сборке процессорная. И у нас есть поканальная регулировка целых 3 каналов. Нам понадобится 3 пары таких межблочников. То есть один будет идти на твиттеры, и мы полноценно сможем управлять твиттерами с магнитолы. Один на наши среднечастотники мидбасы, также с полным управлением. И 1 пара на моноблок, который будет усиливать сабвуфер. Вот такая нетипичная вещь. Всегда ее рекомендую. Но почему-то в сборку мы их почти никогда не включаем. Это вольтметр также от компании Урал. Точно такой же есть Stinger. Точно такой же есть много что, да? Это, в принципе, типовой обычный вольтметр с ремотом. То есть он будет включаться только когда вы включаете магнитолу и будет показывать вам вольтаж в вашей аудиосистеме. Я рекомендую вольтаж не опускать никогда ниже 12,5. В идеале, конечно, в работе, в полной нагрузке у вас должно быть 12,8-13 вольт. Без нагрузки около 14,4. Ну и последний штрих. Это у нас теперь в фирменной коробочке наша идет фирменная атрибутика. Традиционная наклейка, ароматизатор и наш фирменный брелок. Это вы получаете бесплатно. Если по какой-то причине вы не хотите менять штатную магнитолу, нет места или не хотите внешний вид салона портить, есть вот такая опция от компании Pioneer, новинка появилась. Я надеюсь, в скором времени сниму полноценный про нее обзор. Это по сути та же магнитола без интерфейса управления. Все то же самое, что в нашем сегодняшнем магнитофоне стоит, но установка не такая требовательная. Его не надо ставить в стандартное место под магнитолу, его можно спрятать в бардачок, под бардачком, под сиденье, куда угодно. По сути, это преобразователь сигнала со встроенным процессором, со встроенным же усилителем. В общем, все то же самое, что стоит у нас в 580 и в 510 Pioneer. Но по сути это внешний процессор. Эта штука обойдется на 3000 дороже примерно, чем магнитола. Она также продается по акции. Повторю, Черная пятница, если вы смотрите это видео в пятницу, субботу или воскресенье, действует. Если вы в эти дни сделаете заказ, оплатить его можно еще в течение 3 дней после этой акции. Если вам что-то непонятно, заходите, консультируйтесь вот здесь в личку, ВКонтакте, либо на сайте loudsound.ru, обращайтесь к онлайн-консультанту. Пишите ваши комментарии обязательно, чтобы вы хотели увидеть еще какие сборки, для каких автомобилей, например, я не знаю, там собираем аудиосистему для Bentley GT Continental, да, очень востребованный автомобиль, или Renault Logan, или еще какие-то другие редкие автомобили. Обязательно ставьте лайки, делитесь с друзьями, это лучшая благодарность для нас. И всем пока, живите громко. Уважаемые зрители канала YouTube Loud Sound, в целях расширения ассортимента и соответствия новогодней и зимней тематике. А эти олени одели на меня свитер с оленями. Меня что, тоже, да, со скидкой будете продавать в Черную пятницу? Не, люди, за 1300. Магазин автозвука, ага. Котов уже продали больше, чем самбуферов. Зоомагазин какой-то. Хотелось бы обратиться к нашим подписчикам, которые в комментариях называют меня Барсиком. Вы чё, в уши долбитесь, что ли? Меня зовут Басик, понятно?